Уже. Нажали, он все должно удалить. Костер. Ну, костерчик. Только там еще не все, наверное, прогорело, да? Нет, не все еще. А у них лук есть? Чуть-чуть. Тоже поздно зажали. Качал мне тошнит. Какая столешница? Вообще, ага. Уже почти все прочитала. Глянь, мам. За сегодня? Да. Я не сумел ругать, жалко. А? Я не сумел ругать. Зачем ей помочь сейчас ее? Читаем про Фантомас. Соленый. Фантомас костерчик. Тут у нас Ну то что солнышко. уксус, Саш. Он так и будет. Так что же уксус и как? Как положить? Помаши. Я даже не солила его. А на что, уже все, уехали соседи, да? Хвостиком и в кадр. О. От солнца, глянь-ка, у нас там защита, да? Красота. Где-то все так светится. Тут сейчас на фотоаппарате вообще. Вот в костер как-то я раз сфотографировала красиво, больше мне так не получается. Да. Я сейчас читаю Фантомаса. Уже прочитала вот столечко. И сейчас я покажу, на какой же я странице. Это уже пока у меня часть. Без наклейки все буду я делать. Сейчас читаю Фантомас. Вот это вот произведение. Сейчас, надеюсь, фокусируется. Сейчас. Это на странице 105. У меня осталось 4 произведения. Достаточно коротеньких. И все, я закончу эту книжечку. Она мне будет в фаворитах. Я опять одела зеленую курточку. Очень уж холодно. Ну, короче, все скрабили, волосы, чистота. От солнца мы загородили мне, потому что такое вообще солнце было. Сейчас уже начинает чуть-чуть холодеть. И вообще становится уж как-то, ну, солнце уже становится. Костер уже, надеюсь, скоро прогорит. Мы сейчас будем ставить шашлычки. Я читаю и все. Уже очень много прочитала и не знаю. Я сейчас буду зачитывать. Сейчас скажу, какое произведение я до этого читала сейчас. Тихая украинская ночь. И вот, мне осталось дочитать. Вот, я буду начинать. Я уже прочитала вот эту часть Фантомаса, вот сейчас буду вот эту читать. Но он не такой уже большой, в принципе, можно почитать. Еще не начинала вот это ничего делать. И, скорее всего, не начну. Ну ладно. Надеюсь, что вообще закончу это все. Коврик сейчас ставить, но сейчас я уже так не делаю.